Здравствуйте, дорогие друзья! Всем привет! Сегодня я бы хотела рассказать, как сделать очень красивый биокамин, который будет наполнять воздух счастьем и успехом. Вы будете также сами греться об него. Это очень прикольная штука, я советую вам ее сделать. Давайте приступим. Для этого нам понадобится стаканчик, где мы все это будем делать. Потом борная кислота, которая горит, спирт можно, я не нашел дома спирта, спички и ватка, куда мы будем сувать ее туда, и множество ракушек, множество ракушек, которые мы будем все это обкладывать, и подставочка, где мы будем все это делать, такая деревянная, мы нашла из дома. Ну что ж, давайте приступим. Первым делом мы должны взять нашу подставочку, положить ее на стол. Вот так. Так, положить нашу подставку. И кладем наш стаканчик. Кладем наш стаканчик на подставочку. Наш стаканчик. Желательно возьмем ракушки и вот таким вот образом начнем их вот так вот выкладывать по кругу стаканчика. Это будет очень красиво. Я прям советую вам его сделать. Он, реально у меня очень красивый получился, когда я тестировал его перед видео. Реально просто, не знаю, как даже выразиться. Просто он очень-очень красивый у вас получится. Я прям лично от себя я советую вам его сделать. Вот так мы выложили наши ракушечки. Вот так вот мы уже выложили наши ракушечки. Что? Будем дальше укладывать маленькие ракушечки. Маленькие, вот так для красоты будем их вот так вот ложить. Еще, она не такая уж маленькая. Вроде уже все готово почти. Берем по маленькой ватке и начинаем ее вот туда вот так вот всовывать. Вот сюда вот всовывать. Вот сюда вот. Прям вот сюда. И наш биокамин уже почти готов. Вот такой вот он у нас получился. Биокаминчик. Осталось только налить туда борную кислоту, спирт, что все это хорошенько, вот так все хорошенько там промочилось, все стеночки. И все, наш биокамин уже почти готов. Осталось только поджечь спичку. Вот так вот у нас получилось. Такой биокамин мы сделали. Давайте сейчас еще нальем немножко борной кислоты. Все, выльем. У меня там уже капли остались. Решила для биокамина. Немножко поближе давайте. Вот так вот. И давайте уже наконец-то подожгем наш биокамин. Горит он очень прикольно. Пламя начнет потихонечку разгораться. Можете греть об него руки. Вот такой биокамин у нас сегодня получился. Пламя, видите, из-за борной кислоты. Не забывайте подписываться на мой канал, ставить пальчики вверх. Надеюсь, вам понравилось это коротенькое видео. Классный биокамин получился. Все, всем пока-пока.